Богом на кожному кроці. Друзі, сьогодні у нас надзвичайно гарні часи. Ніхто нас на лісоповал не посилає, ніхто нас не переслідує, навпаки, сьогодні віруючи, в деяких моментах диктують свої умови. Але разом з тим, брати мої сестри, сьогодні хотілося б, щоб ми пам'ятали, що, можливо, не дай Боже, але не завжди так буде. Можливо, прийдуть якісь інші часи. І якщо перед нами стане якась ось така проблема, чи ми будемо сильними і відважними для того, щоб нам перейти і перебороти цю проблему і ці випробування? Заспіваємо пісні за усім, хай вона святити безподання, хай Господу, связаний, заведе собою. Питання з 3-го фестивалю Центрального регіону України розібралася християнська молодь буде містечко Малин Швітоморської області. Паша Поміщук. Об'яви по спорту будуть. 2013 року. Не будуть. Estou ansiosa. не это, не, не открытки. Нехай я то хочу своих у всех друзей американцев -по поздравить с Рождеством. Думаю, бабушка 83 года, друзья американцы. Для меня это очень интересно. Думаю, как же. Я говорю, так бабусь, я сейчас вообще не дома. Ой, я тебе буду ждать. Костя, пожалуйста, мне не надо. Ой, только быстрее приезжай. И вы знаете, я взял, запечатал, она попросила 50 штук, я запечатал 100 и отправил по почте. Пока я тут был, потом возвращаюсь, только приехал домой, звонок. Она мне звонит, говорит, Костя, ты бачишь, какие американцы довольны, что я им раздаю вот эти открыточки. Я пришла в этот самый, как я, 83 года, только что она сделала операцию на коленке. Она еще с бодишками ходит. Пришла, вот представляете, бабушка 83 года в Америке. Пришла в этот госпиталь. Она им, они только ее увидели, они же понимают, обрадовались. Она им, они улыбаются и она говорит, о, бач, Деньги малые, когда мне колен крызали, теперь говорит, разрешите, я пойду у всех Мэри скажу. Вот так, вот, вот так и вы говорите. Где выгнали, где разрешили, эта бабушка прошла по всем этажам и раздала. Каже, Костя, дай мне еще, я еще хочу, мне надо туда и туда сходить. А я говорю, бабушка, у меня все, что было, я все раздал, у меня нету. Ой, Костя, ну иди мне надо. Ну хорошо, надо то надо, я звоню Славику, и хочу звонить, а он трубку не берет. Я позвонил в Спокен, там есть такой город звездный, вот, и звоню туда другу, а друг ну, рассказывает, ты знаешь, Игорь, ты представляешь, никто не хотел, а бабуся, вот эта добрая украинка, она так вот раздавала, и говорит, я звоню, не могу дозвониться. Он говорит, слушай, у нас пару сотен осталось, давай я сейчас пришлю адрес. Я быстренько ему адрес по текст Вот, он получает, высылает ей 200 штук. Вы знаете, бабуля получает, и в этот же момент Славик мне отзывается. Я говорю, Славик, вот тот огорченный человек, который потратил 17 тысяч долларов для того, чтобы все это отпечатать. Вы знаете, никто не разобрал. Я ему говорю, Славик, нашлась та душа, которая горит душою, чтобы проповедовать слово. Вы знаете, она настолько вот так горит. Он говорит, дай мне адрес, я ей вышлю. Я ж не знал, сколько Славик вышел. Я не понимал этого, потому что он запечатал, он запечатал посылку 1270. Бабуля с коленками и вот так. Бабуля, как это увидела, звонит мне, говорит, Костя, я все поняла, что каже мне Господь. Я поняла, что, я здесь еще в Америке нужна. Зовет своего сына, Толик, поехали. Приезжает в магазин якийсь, становится и давай. Бабуся, вот представьте, бабуся, 83 года, с костылями стоит и раздает вот так. Вы знаете, выбегает администрация, там же нельзя раздавать, они говорят, бабушка нельзя, она говорит, дом спиккинг, лишь переклисткинг, все, Бабулю... Бабулю выгоняют она говорит, Толик, поехали в другое место. Бог, скажет, если закрывает одни двери, другие открывает. Поехали. У нас там есть большой, огромный центр такой. Э, там много-много магазинов. Она приехала, стала на выходе с будишками и стоит Мэри Крисмас, понимаешь? Вот, э, э, раздает. Раздала почти вот все, осталось немножко. Вдруг подходит полиция, собралась со всех сторон на бабусю. Они говорят, бабусь, ну, ну там по-английски вы что делаете? Она такая, знаешь, знаешь, простая, не растерялась. Она говорит, don't speak English, Merry Christmas. Все. Вы знаете, выгнали бабусю оттуда, приехала бабуся и рассказывает вот этой другой бабушке. Говорит, ты знаешь, я вставала, а там, говорит, ты знаешь. И белесенькие, и чернесеньки, я им даю, они меня целуют. Ты знаешь, бабка другая услышала, что целуют, говорит, дай мне, ты дай мне немножко, и она, а та говорит, ты знаешь, но потом полицию вызывает. Другая бабка, говорит, ой, ты знаешь, что спина, то коленки болит, не надо, говорить Вы знаете, смех смехом, но эта бабушка раздала полторы тысячи человек. Я сказал. Я везде расскажу. Везде расскажу во всей, по всему миру, как вот эта бабушка, 83 года, которая проповедует слово, о котором девиз вашего конгресса. Вы знаете, мне обидно, теперь мне понятно, что было в 60-х, 70-х и 80-х, как вел себе народ. Да им все равно было. Вы знаете, только такие вот бабуси маленькие, которые сегодня проповедуют. Мне так было это обидно, а жизнь катится все дальше. я команда, яка была на цьому фестивале, на фестивале Центральной Украины. Аплодисменти! Я хочу сказать всем организаторам фестиваля спасибо что за такой теплый прием, что нас так приняли что вложили частичку себя в наш отдых. Нам очень приятно. С третьего раза мы выиграли этот кубок. Наконец-таки. Мы это долго ждали. Всем спасибо. Вам спасибо за смашную. Еду, еду. Всем спасибо, большое спасибо. И особая благодарность от всех белорусов, пастору Андрею. Наиболее Я прошу помечника.